Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. В этом видео я хочу продолжить тему звуки во сне. Что значат звуки во сне, о чем они нам говорят. Услышать звук трубы – это большие перемены, это вестник судьбы. Услышать флейту, дудочку, это верный знак удачи в скором времени. Услышать кашель во сне – это здоровье, успех в делах. Кашляйте на здоровье во сне. Услышать во сне шаги – это очень важные сведения. Помните, что сны для толкования нужно отбирать. Как отбирать сны и какие сны являются вещами, я оставлю ссылку внизу под видео.